проходит мой поезд. Яр-Светополянск. Я на станции Перелом. Тут просто остановочный пункт. Сейчас будем искать дорогу. Говорят, здесь должна быть стелла, указатель. Ток реки Вятка. Я видел его по фотографиям. На карте вот она есть отметка. Перелом. 1 километр до истока. Вообще по бездорожью абсолютно. Тут никогда вот не было дороги к таким местам, в которые я сейчас иду. Такое идти прямо по диким зарослям леса. Такое, конечно, у меня впервые, но, к сожалению, я не нашел просеку, которая ведет к истоку Вятки. Вот это такой лес. Здесь 1,5 метра высотой трава. Не знаю, тут на расстоянии скольки километров нет населенных пунктов, но здесь глушь абсолютно. Мне кажется, я вышел на магическую поляну, которая не так поросла травой. И иду по свежему следу. Лося. Я не знаю, слышно вам или нет, но под ногами вообще все очень хлюпает. Но почва достаточно твердая. Вот смотрите, какое интересное место. Ну, это однозначно болото. Но оно уже такое подсохшее, не такое вязкое. Вот тут уже болото совсем практически без растительности. Вот такие карликовые березки только здесь растут. Ну все, друзья, я благополучно нашел это место. Ох, тут прям черничные заросли. Некоторые люди тут, которые местные, они говорят, что 10 лет тут не были, не знаю в каком состоянии сейчас это место. Сток Вятки. Вот он какой. В плачевном, конечно, состоянии он сейчас находится. Ага, вон она где тропинка-то. Охраняется природными духами, русским обществом охраны природы, Стрелы Ярилы, Исток Вятки. Ну, конечно же, где люди, там везде куча мусора. Что вот люди, нельзя что ли? Ну вы привезли с собой мусор, унесите его обратно с собой. Интересная баба Яга здесь подвешена. А я, говорит, думала, велик стоит. Все, заканчивается мой визит к истоку Вятки. За ночь вообще ничего такого не произошло интересного. Сейчас через полчаса у меня поезд. Я еду дальше в Яр. А с Яра я снова с исходной точки, откуда и уехал, выдвигаюсь в сторону Глазова. Ну все, я вернулся в Яр и сейчас отправляюсь в сторону Глазова. В деревне Карасева по дороге в Глазов. Здесь вот проходит старый сибирский тракт, опять-таки впереди посадка берез. Здесь стоит какой-то крест из обозначения. И вот там сзади меня находится путевой столб. А что меня здесь удивило, это то, что я почувствовал себя в походе на Хамардабане, потому что обнаружил здесь кедровые шишки. И вот здесь
растет, похоже, не один даже кедр. Я сейчас попробую насобирать этих кедровых шишек.